И снова здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Леонардо, и мы продолжаем проходить Ходячих Мертвецов, второй сезон, третий эпизод. Стоп, второй или третий? Нет, третий, точно третий. Сейчас нам надо как-то выбраться из этой базы и обойти целое стадо ходячих. Go on and wait outside. И что-то мне подсказывает, что это будет трудно. Знаете, у меня такое предчувствие. We have to go. Kenny, please. I only need a minute. Go on. You don't need to see this. That girl's already seen more than you can imagine. Shut your mouth, Bill. Иди в жопу. You're all just gonna let him do this? Yes. There ain't one part of that son of a bitch I don't hate, but that does not make this right. We don't have time for this. I'm making time. Look at you, you fucking ingrates. I don't even know how good you got it. That's all right. You'll learn. Lambs to the slaughter. No shepherd to guide you. Clementine knows exactly what I'm talking about. Come on. Come on. Да пошел ты. Oh, come on, Clementine. Don't be like that. Don't run away. You know you want to see the show. Who do you think you're fooling, huh? I know you. I know who you are. Let's go. Yeah, go on. Let the sheep out of the pen. We'll see how long that lasts. I'll be right there. You won't see anything. That's funny. Coming from you. How's that eye? Just follow my voice. It'll get you there. You got a thick fucking skull, Kenneth. Should have put you out of your misery right then. Now look at you. You're a mess. Блин, я думал, что нам хотя бы один удар покажут. Считайте меня полным ублюдком, но я все же хотел посмотреть на это, но считал, что не смог. I wish I thought I could save him. Так быстро? No, I'm all right. Come on, we got enough to worry about. Man, we're never gonna make it through this. You kidding me? If Clem can handle it, you can. Shit, I thought they were coming from the south. They did. Looks like we're in the eye of it now. Fuck. This is fucked. Here. Будет трудно. Thanks. А чё они как бы не все сразу, по чуть-чуть нападают? Воу-воу-воу-воу-воу! Успел. Отлично. You guys better hurry up and get to smearing if you want to live. Or you can die here. Doesn't matter to me. Do it quick. We need to get covered before the rest of them get close. Fucked. This isn't gonna work. I'll go first. But you're gonna put that on yourself? We have to, Sarah. Че, на нее? А на себя? Все ясно. Okay, now you turn around. Smells gross. Shit. Everybody shut the fuck up and get covered. It'll be okay, honey. Just stay still. Are you sure? I'm sure. There's nothing to fear if you remain calm. I'll keep you safe. Hurry. Что-то мне есть сомнения. Turn around. I'll get your back. We ain't got all day here. Everybody ready? They're almost on us. What in the actual fuck is going on here? What is this sick shit? Someone say something before I start. Hey! Don't you even fucking think about it, motherfucker. I will end you, you hear me? Troy, we talked about this. What? The fuck you talking about? I told you I wanted to get out. You said you'd help, then I'd help. Она его заговаривает, да? I thought you meant get out of the pen, not whatever the fuck this shit is. I did.
But now we can leave. Troy, you can come with us. Сработало. Well, where would we go? Away from here. Together. Man, you smell really bad. You gotta get a bath before we... Come on. Don't make any noise. Got it? Прям чувствуешь, что он испытывает. Черт. Сара, бедная. О, стрелять начали, вот умники, а. Че, патронов так много, что ли? Ой, они же... О, они же в нас попасть могут. Черт. О, отойди от меня. Прям нам дорогу перебегают. О, черт. Это плохо. Сара, блин. Куда она, блин, убежала, а? О, черт, нас спалили, нас спалили. И это плохо. О, черт, схватили, схватили все-таки, нет, схватили. Но все же. А, ладно, о, бегут, бегут, бежит, бежит, прям бежит! Что такое? Ох ты ж... Твою мать. Клементина, черт, что ты стоишь, а, Клем, ну не тупи. Вали зомбаря, ну, вали зомбаря. Господи, главный герой иногда так тупит. Ну! Её укусили, черт возьми. Это все? Черт. Было немного эпично. Sarah's glasses. She's gonna get someone killed. You didn't have to take the radio. Carver wouldn't have hurt me like this. Of course I had to. No telling what that asswipe would have done to you. So how's it look? Am I still gonna be pretty when this heals? You need to get past that walker without drawing all the others. What are you gonna do? Not now. Not now, damn it. Что, серьезно? They're all gonna die, Clementine. Don't let them pull you down with them. Слушайте, они... Что, серьезно? Они... Так, не, подождите, если верить трейлеру, то Ребекка родит тогда, когда ходячие нагребут, да? О, нет, я не хочу в это верить. Ладно. Ладно, я буду надеяться, что она родит тогда, когда нужно будет родить. Ладно, мои выборы. Мои выборы, опять же, большинство не совпали с большинством игроков, но все же... Компост, да? Вы помогли Саре с ее работой? Чурос. Что такое чурос? Так, ребята. Всего секундочку. Сейчас у меня на втором мониторе это есть этот... Сейчас зайду в этот... в Google переводчик. Что такое чурос? Надо наконец-таки выучить английский. Серьезно. Вы помогли Саре с ее делами?
Прям так? Ладно, условим. Подожди. Так. Все. Сказали, было не про Люка. 63% и 5 целых. Чё играли? А, игроков, господи. Выбрали не говорить про Люка. Так, 33% пытались что там украсть рацию. То есть поддержали эту идею. Ну ладно. Блин, почему вот в первом сезоне вот эти выборы перевели, а здесь нет? Что за свинство? Так, 51.4% ушли вместе с Саритой. Ну, правильно сделали, что смотреть на него. Так, 43.1% игроков убили зомби, который укусил Сариту. То есть остальные, сколько там, остальные 52%, ой, 52, господи, 53%, 50, о, господи, что со мной творится, а? Остальные 57% убили, это самое, отрубили ей руку, что ли? Чё, серьёзно? Блин, надо потом в проходниках посмотреть, что потом будет, если отрубить её. Ну что ж. И что? А, ну титры. Пошли. Ну что ж, ребят, что мне хочется сказать, было, так сказать, ну как сказать, дежавю, если можно так выражаться, потому что это прям таки напомнило первый сезон, когда мы проходили через стадо ходячих. Это вот у меня в те моменты было прям такое жуткое дежавю. Вот прям таки вспоминается, когда мы проходили первый сезон. Что со мной происходит? Да, вообще заговариваться начал. Слушайте, классная песня. Надо будет потом поискать ее. Ну что ж, ребята, на этом мне, в принципе, добавить нечего. Буду надеяться, что Ребекка родит спокойно. И хорошего малыша родить все-таки Элвин. Нет, я не хочу верить, что этот ребенок от Карвера, потому что, блин. Элвин же, он же не тупой, то есть он же сам знает, что это его ребенок. То есть, ну блин, да, то, что это Карвер или Элвин, это немного спорный вопрос. Ну совсем чуть-чуть так. Если Карвер думает, что это его ребенок, и Элвин думает, что это его ребенок, ну... Блин, если... По-моему, Ребекка сама была не уверена, что ребенок от Элвина, потому что вот помните, в первом эпизоде, когда мы прятались от нее в шкафу, в их же ванной, в их же доме, вот... Как бы сказать, там... Да, она вот так вот про себя говорила, хоть бы этот ребенок был от него и так далее. Вот это вот тогда, вот я тогда уже начал подозревать то, что она там, не знаю, нагуляла этого ребенка или что-то еще. Но блин, я все же надеюсь, что, ну, она и вот в ее голосе было видно, что она хоть какой-то процент уверена, что это ребенок от Элвина. Слушайте, я сейчас хочу молчать и просто слушать музыку. В этой игре реально классные саундтреки. Если вот многие из вас, наверное, заметили, что у нас в группе ВКонтакте больше всего музыки, это саундтреки именно из этой игры. Ну, те, кто следят за новостями ВКонтакте, то те знают. Я, знаете, что я хочу делать? Я хочу дождаться, пока субтитры закончатся, и посмотреть на главное меню. Хочу посмотреть, как она изменилась.
Оно изменилось, точнее, извините. Но что делать? Я не русский. Мой уровень русского языка, конечно, чуть-чуть оставляет желать лучшего. Кошка, какой-то пес. Питомцы Telltale, у них так много питомцев. О, Remember Me. Игра вроде такая есть, по-моему. Я уже точно не помню. Ну все, все права защищены, мы знаем. Так, и что? Что произойдет? Вот мне интересно, главное меню изменится. Просто, знаете, это... Вот я это заметил еще, когда мы начали третий эпизод, точнее, вот главное меню изменилось. Вот, да. Да-да-да-да. Главное меню изменилось. И это так будет с каждым... Каждый раз, когда мы будем какой-то эпизод заканчивать. Ну, ладно. Ну что ж, ребята, я надеюсь, вам все понравилось. Если это так, делайте то, что нужно. И на этом у меня все. Всем большое спасибо за ваше внимание. С вами был Леонардо. До скорой встречи. И помните, веселье только начинается.